Мы на самом деле странники и пришельцы mm -hmm. на этой земле. Ни с чем мы сюда пришли, ни с чем уйдем. Что с собой мы только можем забрать? Веру нашу и наши дела идут вслед за нами. А так физически что мы сможем забрать? Петр пишет, все, что у вас на земле здесь происходит, воспринимайте как приключение. Пройти это приключение без Иисуса нереально. А сейчас, когда происходит такая масштабная война, и мир вступает в эпоху апокалипсиса, конечно, многие люди, они пребывают в иллюзии, не понимают ничего, ни сроков, ни времен. Ну, куда время идет? Как Господь, Он рассказывал, рассказывал, рассказывал притчи, и потом говорит, ну, в принципе, все идет к чему? Что придут ангелы и соберут всех злых из среды праведных и бросят в печь огненную. И святые будут царствовать на земле. Хотелось бы сегодня, чтобы каждый из вас имел это путешествие с Иисусом во времени. Для этого Бог и прислал своего Сына на землю, чтобы каждый имел эту возможность, и чтобы жизнь каждого она стала как приключение действительно с Богом. Этот мир, он вертится, движется, не просто там все это хаос. Там есть законы. И Бог предупреждает об этих законах. И как у нас тогда может произойти это путешествие с Иисусом? И Иисус говорит, ты дай мне тебе тогда звезду утреннюю. И тогда ваше путешествие будет успешно. Что такое звезда утренняя? Это когда мы рождаемся от Бога. Это когда действительно у нас есть полноценное познание Бога. Без Бога, без Его Слова мы во тьме. И для этого нам дано Слово Божье. Мы должны приходить к этому пророческому Слову, которое говорит, что было, что есть, что будет. Пророческое Слово, чтобы не быть во тьме. И если мы правильно это делаем, если мы стоим на правильном пути, тогда взойдет в нашей жизни действительно солнце правды, то есть Бог придет, Иисус придет в нашу жизнь, и взойдет тогда утренняя звезда вашей жизни. Что это такое вообще? Утренняя звезда, Библия говорит, это является Иисус. То есть или без Иисуса, без этой утренней звезды человек, он движется во тьме, тогда авось, как там получится, или там, или там. Или когда действительно Иисус тебе освещает путь, то есть ты четко можешь видеть, понимать волю Божью. План Божий, судьбу Божью, как вот говорят, ну это судьба, да, но есть судьба от Бога, есть судьба от дьявола. Так вот по какой судьбе будешь двигаться, или от Бога, или от дьявола, зависит от кого, зависит от нас любимых. Да. И вот для этого нам нужен Иисус, и нужно именно это путешествие с Иисусом, чтобы видеть, знать эту волю Божью, знать судьбу Божью. Бог приготовил лучшее, но новшества человека дополнение человека всякие если хотелки душевки и так далее и так далее они приводят туда куда человек потом не хочет где быть или где оказаться но это опять выбор чей если же мы движемся по воле божьей Тогда получается путешествие с Иисусом. И поэтому что нам Библия говорит? Иисус пришел, чтобы мы с Ним соединились здесь. Он наш глава, мы Его тело, и Он отдал душу Свою за нас, а мы отдаем свою душу и жизнь ради Христа и ради Евангелия. То есть мы соединиться должны и душой. И телом, и духом полностью мы должны соединиться со Христом. Если мы с ним соединяемся, тогда жизнь становится приключением, наполненной волей Божией. Ты тогда можешь с Иисусом видеть, знать волю Божью. Жизнь тогда плодовитая становится. И мы можем путешествовать с Иисусом. Потом, когда мы переступаем порог смерти, опять кто нам нужен для того, чтобы попасть в правильное место нам нужен опять Иисус еще больше, чем на самом деле Он нужен здесь. Но соединяемся мы с Иисусом не там, а мы соединяемся здесь, на земле. Мы здесь должны с Ним соединиться, тогда мы переходим, и Он нас встречает и приводит в свое царство. Но если мы это не делаем здесь, тогда у нас нет надежды и там. Если мы блукаем здесь, тогда эти блукания могут в пекле окончиться. Поэтому для того, чтобы знать, видеть волю Божию, не блукать по жизни, нам нужен и любому человеку для этого нужен Иисус. Утренняя звезда. Нужно вот это рождение, а рождение от Бога — это когда мы соединились с Иисусом. Одно тело, единодушный, единомысленный, и каждый себя может проверить. Ты стал одно тело с Иисусом, ты единомыслен с Иисусом, насколько ты соединился с Ним, насколько ты движешься в воле Божией. И твоя жизнь, на самом деле, она показывает действительно, в чью ты воле. В своей или в дьявола движешься, или в Божьей воле. По-другому, кто мы такие, вселенная, каждый день смотришь в новостях, показывают, вот, миллиарды лет, туда видят, туда видят, вот, такая галактика. Кто ты? Ты даже не букашка, не пылинка даже в этой вселенной. Но есть тот, кто создал эту вселенную, Бог создал, Иисус создал, написано, кто это создал, кто имеет власть. Поэтому с кем тогда двигаться, если не стать семьей Божией, Иисус это позволяет сделать, как соединиться со Христом и двигаться с Ним. Если так опасно, тут уже становится двигаться, да, человек не знает, что будет, то посмотрите на космос, посмотрите на пекло, как так двигаться, тогда нам еще больше нужен Иисус. Как же двигаться, как это разобраться? И для этого есть звезды, уж на земле Иисус говорит, кто звезды? Это люди, которые находятся в воле Божьей. Аминь. Те, которые двигаются с Иисусом, те, которые продолжают дело Иисуса. И точно так же Даниил видел времена наперед, Бог ему открыл, все события, империи какие будут и так далее. Книга Даниила да, говорит, что неправедные, нечистые, они будут еще больше делать нечестие, неправду. И мы видим на земле много нечестия, неправды. Но праведные, они будут двигаться еще больше в святости, в правде в Божьей, в деле Божьем. Они обратят многих к правде Божьей. И тот, кто это делает, что Бог говорит, в вечности эти тогда люди, они будут сиять, как звезды. Поэтому звезда — это не просто что-то такое. Бог говорит, что Иисус да, является звездой. И те люди, которые двигаются, как Христос, которые освещают людям путь, чтобы люди могли найти увидеть, утвердиться в воле Божьей, соединиться, смогли действительно познать Бога, возрастать в этом, спасать других людей. И как определить же этих звезд? Те люди, которые обращают людей к правде, действительно, которые влияют на этот мир. Кстати, многие считают, что они в правде движутся, это на верующих людей, в церкви влиять на кого-то и так далее. К правде это влияет на этот мир, дорогие. Идти покорять вере народы не верующих покорять друг друга, там, кто кого перетянет, в какую церковь, в какое учение и так далее, а покорять неверующих людей прежде всего. Вот в чем суть. А многие сосредоточились на том, чтобы коломутить действительно воду в церкви. Знаете, это больше уже садукеи, фарисеи, как Иисус говорит, которые сели на Моисеево седалище. Это уже путешествие. Понимаете, Иисус. да? Поэтому нам Это надо следовать отвлечения. действительно за звездами, за апостолами, за пророками, те люди, которые имеют результат. Поэтому Петр говорит, вы должны понимать, что всегда были в народе пророки, были лжепророки. Пророки, они говорили, вам надо покаяться, будут проблемы, показывали на ошибки и так далее. А лжепророки говорили, все нормально, а да нет. То есть они всегда пытались людей грехи покрыть, все нормально, живите как хотите и так далее. А пророки предупреждали проблемы, вам надо каяться, вам надо меняться. То же самое лжи учителя. Учителя они предупреждают, останавливают, они видят, они понимают, что будет наперед и так далее. А лжи учителя, да, все нормально. Как хотите, так и верьте. Какого хотите себе придумайте Иисуса. И что Петр говорит? Это сыны проклятия. Поэтому Павел он говорит, если ты в церкви вот это вот несешь разделение, то от кого ты? Ты служишь дьяволу, ты от дьявола. Ты должен утверждать церкви, поэтому контент, который весь делается, если это для церкви, это спасение, это утверждение церкви, а вообще достижение новых людей, спасение мира. А многие сегодня прежде всего сосредоточились куда? На церкви. Ловить рыбку в церкви. Поэтому нужно иметь розум, розум Христа. Да. Понимать, чтобы это приключение, этот путь, который мы проходим здесь на земле, достойно пройти с пониманием, с откровением, действительно, понимая, а как же это тогда двигаться с Иисусом. Поэтому примите этот шанс, эту возможность, чтобы действительно э, совершить это путешествие по этой земле во времени, действительно, в вечности, действительно, пройти это как приключение, чтобы было действительно ваша жизнь. И это может сделать и Иисус Христос. Поэтому путешествуйте с Иисусом Христом, чтобы быть, находясь в воле Божьей. Аминь. Аминь. Аминь.